Слава Иисусу Христу за Его милость, которая обновилась и в это утро над нами. И за этот праздник, который Господь устроил для своей церкви, прославим же Его имя святое. Наверное, заработал. Сегодня утром читал Писание, и я думаю, Бог, Он не только ко мне, но Он говорил Иакову, и, наверное, ко всем нам говорил. Это Бытие, 35 -я глава, я прочитаю там 1, 2, 3 стишок. Бог сказал Иакову, встань, пойди в Вифиль и живи там, и устрой там жертвенник Богу, явившимся тебе, когда ты бежал от лица Исава, брата твоего. И сказал Иаков дому своему, всем бывшим с ним, Бросьте богов чужих, находящихся у вас, и очиститесь, Перемените одежды ваши. Встанем и пойдем в Вифиль, там устрою я жертвенник Богу, который услышал меня в день бедствия моего и был со мною в пути, которым я ходил. И я думаю, Бог каждому из нас сегодня также утром проговорил: встань и иди в дом Божий. И Он предупреждает, как Иаков говорил своему народу, так и своим всем сородникам, так и нам тоже говорят: оставьте все, придите сюда, совершите жертву Богу достойную, хвалу Ему совершите достойную, ничего с собой не берите.